Классический декоративный портал для камина мы выбрали в Европласте. Он из пенополиуретана и поначалу был белым. Художники из компании Art Effect сумели создать имитацию настоящего мрамора. Для сцепления декоративного покрытия с пластиком портал предварительно покрыли специальным грунтом. Затем нанесли краску в несколько слоев и при помощи кисти прорисовали мелкие трещины.